Брошенные за решеткой, в проголодь, в холоде и под прицелом у боевиков. Так на захваченных территориях Донбасса отбывают срок 12 тысяч заключенных. Финансирование этих тюрем Киев прекратил с декабря, а к эвакуации осужденных так и не приступил. Хотя Совет нацбезопасности почти два месяца назад решил вывести заключенных и провести среди них амнистию. Когда тюремное ведомство приступит к выполнению этого указа, выясняла Наталья Заморская. Вот это вот осколки, которые, вот гильзы, им под ноги стреляли с автоматов. Вот воронка возле здания, глубокая очень. Вот это последний обстрел был, предпоследний. Алла показывает фотографии, присланные сыном из Горловской колонии. Там холодно, потому что осколками выбиты окна и перебои с отоплением из-за поврежденных газовых труб. А еще в колонию наведываются боевики. Приезжали вот управа вот ДНР. Построили всю 100 метровку с всех осужденных. То есть первый зал управления ДНР расколобил осужденных по голове боевой гранатой. Кричал, вы едите народный хлеб и тому подобное. Осужденных кормят плохо и максимум дважды в день. Лекарств нет вовсе. Многие люди болеют. А вот есть случаи заболевания открытой формой туберкулеза. А почему ты сказали, даже тех, кого амнистируют в случае, Потому, что только просто просто домой не Эвакуировать заключенных из Донбасса и часть из них отпустить по амнистии – такое решение было принято Советом нацбезопасности еще в начале ноября. В пенитенциарной службе и в МВД, предоставляющим конвоиров, признают, что выполнить решение СНБО не смогут. Вывозить но у нас такие Мы не можем им с ними контактировать по той причине, что у нас идет фактически война. На захвачених територіях остаються 28 колоній. Там відбивають наказання більше 12 тисяч заключених. Київ їх фінансування з декабря. Так що судьба осуждених в руках бойовиків. ДНР і ЛНР не мають наміру їх годувати, але мають намір мати такий атрибут, як пенітенціарна система. Люди, які там працюють офіційно. Начебто вже звільнені з пенітенціарної служби України працюють в пенітенціарній службі ДНР. Не всі, а ті, хто згодився. Часто це люди, у яких не було вибору. Пока евакуїрують колонії, розположені в прифронтовій зоні. Почти 400 заключених уже в бізопасності. 52 тора колонія була на лінії огня, можна сказати так. Літали снаряди над головами. Сбирали осколки по зоні. Пенитенциарной службе сообщили, что планируют вывести еще около тысячи заключенных из двух колоний на подконтрольных украинской власти территориях. Наталья Заморская, Алексей Куделя, Сергей Мос, Роман Рамус. События. Канал Украина.